ГСП онлайн. Городские новости сейчас. В администрации города прошли очень жаркие общественные слушания. В актовом зале некуда яблоку было упасть. Так массово обсуждали судьбу придомовой территории Ленина 40, Интернациональной 57. Еще в прошлом году ухтинский предприниматель Александр Фогель начал возводить там фитнес-центр. На первых слушаниях жильцы выразили категорическое «нет» новострою, но работы все же начались. Раздосадованные люди все так просто не оставили. И что, господин Фогель не собирается возвращать уже, как мягко сказано, захваченные, притом это не мы выдумали, это есть документ, 135 квадратных метров нашей площади, и сейчас он просит еще 3 метра. Вы меня простите, он прекрасно знает, как он должен был поставить свое здание на 3 метра от границы нашего участка, но ему мало этого, ему еще дайте сюда кусочек. Вы нас извините, мы не просим чужого, пусть отдаст наше. Первые общественные слушания через суд признали недействительными, но и за эти жильцы стали волноваться. По их версии, часть зала была купленной. Якобы их оппонент устроил лотерею «Приди на слушание, проголосуй за спортивный центр и получи приз». Господин Фогель сказал, что он простимулировал студентов, и они все за строительство. Сегодня смотрела, за строительство этого комплекса. Я тоже за строительство, за спорт и за здоровый образ жизни. Но не в ущерб жителям, число которых более 5000, не в ущерб их здоровью, их более или менее комфортному проживанию. В середине первого часа обстановка и вовсе накалилась. Александр Фогель хотел презентовать свой проект и начинал речь несколько раз. Но слова ему так и не дали, жильцы верить не хотят никому. Утихомирить разбушевавшуюся публику удалось только руководителю администрации. При регистрации вы указываете место жительства? Да. Молодцы. Я вам обещаю, что при принятии решения я буду в основном прислушиваться к мнению жителей домов, рядом находящихся, а не те, кто по талончикам, за какие-то денежки чего-то тут будет голосовать. Только после этого заявления дело сдвинулось с мертвой точки. Каждый зарегистрировавшийся подходил, голосовал и выходил из зала. Итогом долгой процедуры стали порядка 70 голосов за стройку и более 100 против. Эти цифры, кстати, лишь рекомендация для принятия решения. Теперь слово за администрацией. Но положение двора и так остается невыгодным. Если стройка продолжится, помешает жильцам. А если прекратится, кто уберет ее последствия?